Akıllandım anadaşıp aldı yüzüge dipdiri. Кыргызы – один из древнейших народов Земли. Они давно для себя создали свой собственный монотеатр. Это великий эпос «Манас». Одновременно веками развивался богатый музыкальный фольклор кыргызского народа. Открытие музыкально-драматической студии в 1926 году 2 ноября послужило толчком для дальнейшего развития музыкального театра, и в 1936 году на базе Кыргызтеатра открылся музыкально-драматический театр. Имея богатую национальную культуру и традиции, кыргызы не знали, что такое театр в европейском понимании. Вскоре после установления советской власти в Кыргызстане и присоединения ее к Союзу сразу началось интенсивное приобщение кыргызского народа к европейской культуре. Огромную помощь в формировании оперного искусства оказали русские музыкальные деятели. Из Москвы были приглашены опытные педагоги-вокалисты, композиторы Власов, Ферре, дирижер Целиковский, который сформировал будущий состав оркестра театра, пригласив из других городов Союза профессиональных музыкантов. В основу труппы театра вошли уже известные и опытные Баталиев, Эшимбеков, Куттубаева, Малдыбаев, Киизбаева, Садыков, Мустаева, Махмутова, Эркимбаева. Были поставлены впервые музыкальная драма «Алтын кыз» и «Ажал Урдуна». В обоих спектаклях главные партии исполняли Куттубаева и Баталиев. В то время кумиром и легендой кыргызского народа была Анвар Куттубаева. Пластинку с ее голосом можно было услышать во всех уголках нашей республики. Особенно в ее исполнении песня «Кимгайтам», то есть «Кому скажу», Садыка Муралиева в обработке Петра Шубина. У нее был небольшой, но очень нежного и приятного тембра голос. Внешне она была миниатюрной, напоминала индийских башков с красивыми, миндалевидными, зелеными глазами серых оттенков. Волосы у нее были длинные до полу, и когда она шла, они, заплетенные в две косы, чертили землю. А если мужчины замечали ее силуэт за квартал, то они выстраивались в шеренги и, затаив дыхание, ждали, пока она пройдет. Особенно она была очаровательна в партии «Калиман», наперстница Айчурек в опере «Айчурек». А Баталиев, ее партнер по сцене, обладал драматическим баритоном.
и они очень хорошо смотрелись в спектакле «Ажал Урдуна». Они оба были талантливейшими драматическими артистами. И трагической судьбы своих героев они своим исполнением доводили до апогея. Особенно «Плач Зулайки» в исполнении Анвар Куттубаева и «Ария Искендера» в исполнении Ашрала Баталиева нельзя было слушать без слез. Это Ашрал Баталиев в партии Онегина из оперы Евгения Онегин Петра Ильича Чайковского. А на этом снимке Баталиев со своей женой Шарипой Сыдыкбековой в роли Зулайки из музыкальной драмы «Ажал Урдуна». А это из оперы «Айчурек» Сыдыкбекова Канаим, Мустаева Айчурек. У Сыдыкбековой была колоратурная сопрано, подавала большие надежды, но впоследствии они с Баталиевым ушли работать в кыргызскую драму. Абдулас Малдыбаев был не только выдающимся композитором, но и прекрасным певцом, лирическим тенором. Пел в операх «Айчурек», «Манас», «Аршин Малалан», «Тактагул», партию Ленского в Евгении Онегине. По радио часто можно было слышать в его исполнении кыргызские народные песни. Прекрасным, сильным голосом владела будущая примадонна театра Сайра Киизбаева. Все кыргызские оперы, которые остались в репертуаре театра, были в основном созданы с ее участием и для ее голоса. В 1939 году состоялась декада кыргызского искусства в Москве. Вы видите кадры, где встречают наших деятелей искусства в Москве на Казанском вокзале. Театр повез 3 спектакля. Это «Алтын кыз», «Ажал Урдуна» и «Айчурек». Это Киизбаева. Вот Анвар Куттубаева. Вы видите отрывок из оперы «Айчурек». Это Абдулас Малдыбаев. Айтылы солу сеники, дағаш кере гүллік меники. Ақшым қарды алып кеткен, ақындың айлалу дағардың ей. Түрек дейша, түрек дейша, түрек, түрек ей.
Ömrüm tağa düğüncü, düşmana olsun güğüncü. Aydılı tullu seniki, dağ aşkıra büllük seniki. Akşam karada alıp etken, akundun aylalı dağdan ey. Çürük deyta, çürük deyta, çürük, çürük. А это на лошади Джапар Садыков, первый исполнитель партии Семетея в опере «Айчрек» и ведущий баритон театра. В то время для москвичей лошадь на сцене было экзотическим новшеством. Способный актер, хорошие внешние данные сценического героя позволили Садыкову в очередь с Баталиевым петь партию Искендера в музыкальной драме «Аджал Ордуна». Это Садыков и Киизбаева в опере «Айчрек» в здании Старого театра оперы и балета. Здесь Садыков среди зрителей, обладая талантом администрирования, Садыков становится первым директором оперного театра, продолжая петь на сцене с Киизбаевой и другими артистами. Мировую и русскую классику Сайра Киизбаева начала петь с оперы Евгений Онегин Петра Ильича Чайковского. В партии Татьяны она была хороша. У нее был грудной, бархатный голос. После концерта в колонном зале Дома Союзов, где Киизбаева пела арию Татьяны, она не оставила равнодушным музыкальных деятелей искусства и тут же была приглашена петь Татьяну в Большой театр. Киизбаева была также неповторима в партии мадам Баттерфляй в опере Чио-Чио-сан. Во время второй декады, в 1958 году, она спела партию Любаши в опере «Опричники» Чайковского, за что ей было присвоено высокое звание народной артистки СССР.
Выдающаяся певица Мария Махмутова своим пением завораживала и как магнит притягивала к себе зрителя. У нее было природное, мощное меццо-сопрано. Высокая, статная, красивая, она своим голосом покрывала весь оркестр. В первой декаде Махмутова покорила московскую публику на концерте одним единственным номером «Ой, Тобо». Во второй декаде, в Москве в 1958 году, она спела «Боярыне Морозову» в опере Чайковского «Опричники», сложнейшую партию как певческого, так и драматического плана, и получила высокую оценку общественности и музыкальной критики. За какой бы партию она ни бралась, будь то Амнерис, Чачкей, Кончаковна или Кармен, она, как талантливый мастер, легко преодолевала все превратности судьбы своих героев, вложенные композитором в образ. Обладая от природы четкой дикцией, будучи певицей высокого класса, Махмутова владела своим голосом в совершенстве. Но эпоха, в которой она жила и работала, так и не позволила ей выйти на международную арену. Душой кыргызского народа был Муса Баетов, талантливый певец и мелодист. Голос у него был чистый, тембр богатый. После декады Баетов работает в оперном театре и поет все теноровые партии в кыргызских операх. Это было время, когда в оперный театр невозможно было попасть. Всем хотелось увидеть и послушать Баетова. В 1939 году, на декаде кыргызского искусства в Москве, он выступил как солист-певец с оркестром народных инструментов под управлением Петра Шубина. Не всем сразу давалось петь под оркестр, ведь никто не владел нотной грамотой. Но Муса Баетов, который до этого играл только на комузе и пел в собственном сопровождении, сходу спел с оркестром и на декаде имел огромный успех. Незаурядная личность, он излучал тепло и располагал к себе, а его прекрасные сочинения до сих пор остаются любимыми у киргизского народа.
огромную роль в формировании будущих корифеев сцены Кыргызского оперного театра оказали талантливейшие концертмейстеры Слава Марковна Окунь и Светлана Ивановна Мнацаканова. Приехав в Киргизию в 1937 году, отлучившись только на время войны, Мнацаканова осталась до конца своих дней в республике, воспитав 11 поколений певцов. Это она в хоре заметила Киезбаеву, нашла Махмутову. Она пестовала и холила всех. Талантливый концертмейстер Мнацаканова обладала огромным чутьем педагога, и занятия с ней приносили певцам огромную радость. Среди артистов первого поколения Магинур Мустаева занимает особое положение. Она пришла в театр, уже имея высшее образование, окончила Московский театральный институт ГИТИС. Имея музыкальное образование, Мустаева единственная в труппе владела нотной грамотой. Все остальные в труппе впервые соприкасались с европейской музыкальной культурой, музыкальными инструментами, европейской исполнительской школой. Мустаева владела блестящим голосом, лирическая сопрано, и пела все партии своего голоса в театре. Но ее коронной партией была Гульчахра в опере «Аршин Малалан». Она на сцене была настолько притягательной и нежной, что невозможно было от нее оторвать глаз. У Мустаевой была красивая фигура, высокая, тонкая, под стать ее прекрасному голосу. Особенно, когда она пела вместе с Хакимом Темирбековым «Аршин Малалан». Слушать их было одно наслаждение. А «Айчурек» она пела вместе со своим мужем Джапаром Садыковым. Это был настоящий певческий ансамбль. Казалось, только так и должно быть. Музыкальные деятели и критики Москвы считали Мустаеву одной из лучших Татьян в опере того времени. Ее фото в партии «Татьяна» висело на выставке в Пушкино в год юбилея поэта. Занимая ведущее положение в театре, Мустаева и Садыков были очень скромными людьми в быту. В звании только заслуженного артиста Садыков так и остался в тени. Первому поколению ведущих артистов оперного театра принадлежит и Мунджая Эркинбаева. Вот что сказали о ней ее коллеги по работе, с которым она соприкасалась не один год. Мунджая, наша Муся Токочус, это великолепная исполнительница колоратурных сопран. Она была красивой женщиной. Она
пела, во-первых, все киргизские партии. Она пела, она была очень красивой женщиной, на сцене великолепно выглядела, и актриса очень хорошая. И одна из ее таких очень удавшихся партий – это «Травята». Она была первая наша Виолетта, которая была очень красивой, и актриса была великолепна. Потому что когда она пела 4-й акт «Травяты», зал буквально весь рыдал. Это первая Виолетта. «Травята» мы ставили для Мунджи. И она великолепно это пела. Она очень музыкальная. Так. Но она все ведущие партии колоратуры сопрано. Фраскита, Асия, значит, Аршин Малланя, Казжибек, ну, все такие партии пела. А в это время из хора подрастал чудный баритон и характерный артист Кадырбек Чудронов. Он пел все баритоновые партии в кыргызских операх, пел героические, комические и трагедийные партии, прекрасно чувствовал стиль и колорит кыргызской музыки. Чудронов – это целая эпоха в оперном театре кыргызского искусства. После ухода с театра баритонов Садыкова и Баталиева весь репертуар лег на его плечи. Это неповторимый Семетей, Манас, одержимый Токтагул. Кстати, в этой роли он снялся в кино. Огромным успехом пользовался он на концертах. Публика Чудронова любила. Жетпеген ат менеп, аттан çok келсе барала, başına büyük salala, korkmaz olsak namızda, yer bulup yege yaraladı, oğlunu açalım. Elbette yatkanda, toy başlagan çarralar, eriler safır sarıkanda, toy başlagan çarralar, acalığa karşı parlasa, ayamaya can can salmasa, alman bekse